Здравствуйте! Приветствую всех любителей изучения иностранных языков, а также тех людей, которые наконец-то решили овладеть иностранным языком. Меня зовут Миржаков Алгажан, я являюсь создателем этого YouTube-канала Fake Polyglot, где, собственно, говорю об изучении иностранных языков. Делюсь своим опытом, даю разные советы, говорю о разных методиках изучения иностранных языков, а также делюсь всемирным опытом и знанием, которые я приобрел у других полиглотов. Так что начали. В целом, есть два основных базовых школ изучения иностранных языков. Первое, это output. Хорошо? Это output. Школа называется output based. Использование методик output, то есть речевых, сразу же. Они начинают говорить на иностранном языке с первых дней. Это их метод. Сразу изучение иностранного языка с помощью говорения. Коммуникативный метод, да? Интерактивный. С первых дней они начинают говорить с носителем языка, либо с учителем. Берут разные курсы иностранных языков и так далее. И таким способом они изучают иностранный язык. Одним из самых знаменитых представителей школы аутпута является Дмитрий Петров. Он сразу же учит людей говорить на иностранном языке с первых же дней, дает базовую грамматику, все, что нужно для туриста, например, разговорник туриста, да. И дальше он работает с этим малым количеством слов, создавая разные речевые обороты и давая шанс студенту самому уже создавать разные приложения, строить приложения, выражать свои мысли хотя бы на элементарном уровне, но говорить с первых дней. Чтобы человек с первых дней понял, что изучение языков это не только учение грамматики и все. Знать там present perfect, conditionals. Нет. Изучение языка в первую очередь это говорение, да? Конечная цель любого изучения языка это говорение. То есть вы хотите говорить на иностранном языке бегло через несколько лет. И чтобы понять с первых дней, чтобы у человека было хоть какое-то понятие, эта методика и эта школа основывается сразу на говорении. Одним из самых знаменитых представителей этой школы после Дмитрия Петрова, но в целом известный во всем мире, является Бенни Луис. Бенни Луис создатель нескольких своих методик, тоже у него есть курсы разные. Он написал множество книг Hacking Language Learning, и он сразу же дает основные речевые обороты, все фразы, которые нужны для выживания, и начинает изучать иностранные языки, преподает их, и при помощи его книг можно выучить до элементарного уровня за 3 месяца. Это была школа аутпута. Хорошо? Output. То есть производить что-то, да? Производить звуки, слова, предложения, выражать свои мысли. Вторая школа основана на инпуте. Что такое input? Input это приходящая информация, вводимая информация. То есть, как мы воспринимаем информацию? Через глаза, потому что мы можем видеть, мы можем смотреть видео, мы можем видеть что-то, также мы можем читать глазами, а также слушать ушами, хорошо? Радио, всю информацию, новости мы можем слушать. А также есть, конечно, обаяние, нюх и так далее, вкус, но в целом это тоже информация, да? Вкус это тоже определенная информация, запах. Однако же два основных, самых главных канала, через которых нам приходит информация, это глаза и уши. Вот. Так вот, школа изучения иностранных языков, которая базируется на инпуте, и они делают основной упор на слушание, а также на видение, то есть на чтение. Главная их теория, также их идея в том, что человек изучает иностранные языки, овладевает их при помощи инпута, то есть
мы изучаем иностранные языки, мы овладеваем ими и своими также родными языками, сначала слушая. Очень много слушая язык. Мы приобретаем иностранный, также родные языки, слушая. Очень много слушая. Например, если вы подумаете, да, этот метод называется природным методом, и оно очень близко к натуральному освоению языка. И мы стараемся в инпуте изучить иностранный язык, либо овладеть им, приобрести, впитать в себя иностранный язык так же, как мы сделали это в своем родном языке. Например, вы свой родной язык не изучали. Вы не изучали его по грамматике с 2-3 лет. Правильно? Вы очень много слушали. Если вы подумаете и задумаетесь над этим процессом овладения в целом родным языком, то станет очевидно, что первые несколько лет ребенок, дитя, которое только что родилось, она просто окружено языком, языковой средой, например, русской, да? И даже никто не пытается, даже рядом с ним, никто не говорит медленно, вот так. Нет, все говорят бегло, быстро, сразу же, с первых дней. Например, они друг с другом разговаривают. Например, ребенок лежит в коляске, но они же друг с другом не разговаривают. Стой, вот так. Они просто бегло разговаривают, как они делают в реальной жизни. И мозг человека, он уже привык к этому, он уже знает, он уже однажды выучил ваш родной язык. И это натуральный подход. Самый натуральный подход, природный подход. То есть вы приобретаете язык, вы впитываете в себя язык через окружающую среду, через слушание. Возвращаясь к процессу натурального освоения языка, если вы заметите, то первые несколько лет ребенок слушает, да? Год слушает. И потом ребенок медленно начинает воспроизводить звуки. Но первые звуки всегда просто мамблинг, просто правильно? Просто мамблинг. После этого ребенок начинает говорить. Как-то говорить, что-то, воспроизводить какие-то звуки. Первое слово «мама», да? Которые легче всего сказать, легче всего выразить, да? Легче всего производить этот звук «мама». Правильно? И так далее. Вы начинаете медленно, ребенок начинает медленно говорить. После этого также при этом слушает очень много. Слушает. Очень много, потому что он окружен языковой средой. И через год, через 2 года он уже начинает медленно говорить, воспроизводить звуки, строить предложения. А также, когда он только начинает говорить, никто ему не говорит: «Ты сделал ошибку! Никогда больше не говори на этом языке! Ты делаешь грамматические ошибки! Лучше поучись!» и так далее. Нет, никто ему так не говорит. Все стараются помочь ребенку. Когда ребенок только начинает говорить, например, мама, папа, если даже он делает ошибку, никто его не ругает. Все пытаются быть ласковым. Создается комфортная атмосфера изучения языков. Комфортная. И ребенок не боится делать ошибки на своем родном языке. То есть у него создается приятные, также позитивные ассоциации с языком. Также, когда ребенок что-то говорит, он же видит реакцию родителей, реакцию других людей, взрослых, других детей. И многие удивляются. А ребенку, всем нам нравится удивлять других людей своими способностями, да? И когда ребенок понимает вот это, что он удивляет их, ему хочется больше удивить других людей, и он больше говорит, больше выступает. И так далее. 3 года, 4 годика, 5 лет, и уже ребенок
бегло, спокойно разговаривает на своем родном языке. Заметили? Выучить родной язык за 2 недели невозможно. За 1 месяц тоже. За год тоже. Изучение иностранного языка как минимум требует, как минимум 3 года. 3. В течение 3 лет, если вы будете слушать постоянно и стараться читать, очень много слушать, а также читать, то в течение 3 лет, посвящая 1 час в день, либо 2 часа в день, вы достигнете выше среднего, а возможно и продвинутого уровня в любом языке, вне зависимости от языка. И на китайском в течение 3 лет, посвящая 2-3 часа в день, вы можете достигнуть выше среднего уровня. Так вот, это была школа инпута, хорошо, которая базируется именно на впитывании в себе языка, на приобретении языка природным способом. Вот в чем минус аутпута? Аутпут хорошо, говорит с первых дней. Однако же его минус то, что не хватает аудирования. Человеку не хватает аудирования. Если вы заметите на курсах Дмитрия Петрова, когда учащимся, людям, которые принимают участие в шоу, когда им что-то говорят на английском, на итальянском, они не понимают. Хоть и это слово, например, как дела, come sta или вигец, они уже до этого выучили. Однако, когда им говорят, они на слух это не воспринимают. Хоть они выучили осознанно, хоть и могут сами говорить, но их слух не развит. Из-за этого они не могут ответить, потому что они просто не понимают. И это самый главный минус аудирования. То есть, самый главный минус курса Дмитрия Петрова, это потому, что ему не хватает аудирования. И все. В целом он хороший курс. И, например, какой метод я сам предпочитаю? В целом, я обожаю оба метода, однако, основываясь на опыте всех других полиглотов, слушая всех, смотря множество интервью, анализируя, исследуя эту тему, этот предмет, я понял, что нужно совмещать обе. Человек должен быть гибким в процессе изучения иностранных языков. Не должно быть только вот output, все, одна школа, все. Я только буду output и все. Пусть умрут все input. Нет, либо если вы input, нет, output это плохо. Нельзя так. Человек должен быть многосторонним. Он должен быть раскрытым ко всем знаниям. Так, ребят, вот это и есть 2 самых главных основных школы изучения иностранных языков. Первое это output, который базируется на говорении. Говорить с первых дней. Подходит больше для экстравертов. И вторая школа это input. Люди, которые сначала предпочитают ждать 5-6 месяцев до говорения, до например, поддержания разговора с кем-то, с носителем языка, да? То есть их теория инпута, чтобы мозг должен привыкнуть к языку, ждут 3-4 месяца, слушают очень много радио, смотрят видео на иностранном языке, на своем языке, который они изучают, смотрят ТВ-шоу, сериалы, и мозг постепенно привыкает к языку, а также человек воспринимает очень много информации, он впитывает в себя иностранный язык, так же, как он делал со своим родным языком. Также при этом совмещает осознанное обучение, то есть он изучает вокабуляр, основные выражения, и через 5-6 месяцев он уже может поддерживать базовый диалог с носителем языка на уровне ниже среднего, и когда ему что-то говорят, самое главное, они понимают и могут ответить в ответ. Вот это и есть 2 самых главных основных школ. Какую выберете вы и какая больше подходит для вас? Можете поделиться со своим мнением в комментариях. До скорого! Я сделаю еще множество видео, как выучить иностранный язык. Всем хорошего дня! Бай-бай!